В краю, где пурга свистит, где ветер и снег, вдруг может на полпути устать человек. Начнет отставать, начнет ругать пургу, но друг разведет костер на снегу. Кто ночь раздвигал плечом, устал он горы, тот знает о них почем, какие костры. Притихнет пурга, и жизнь придет в тайгу, и друга спасет костер на снегу. Сейчас за окном цветы, и в мире тепло, но если заметишь ты, что мне тяжело, что я отступить могу, упасть могу, и мне разведи костер на снегу. Пускай не трещат дрова в ладонях огня, скажи мне, что я права, что ты за меня, и будет назло беде плясать. Настя? Костер на снегу. А мне сегодня весело. Костер на снегу. Вижу. Это кино, да? Да. А знаете, я на газету подписалась. Молодец. На какую я не помню. Как же не помнишь? Ну так.